Здравствуйте! Это Вики и новый авторский рассказ моего канала «Жизненные истории». Каждую последнюю пятницу месяца мужики получали зарплату. Так заведено было в колхозе. Бабы толпились у конторы, чтобы успеть отобрать деньги. Понятное дело, что все отобрать не получалось, но большая часть все-таки всегда была отвоевана. После того, как шумно и с криками деньги у мужиков отбирались, жены бежали домой готовиться к встрече мужей. А готовиться нужно было серьезно. Во-первых, убрать с пути все, обо что муж мог бы споткнуться. Во-вторых, постель расстелить, чтобы можно было ему сразу упасть. Постельное постелить какое похуже, потому что падали мужики обычно в одежде и сапогах. Ну а все колющее, режущее убрать с глаз долой. Детям напомнить, чтобы не высовывались. Ну вот, в принципе, и все. А самое главное — настроить себя на терпение, чтобы, не дай бог, не ответить чего в сердцах. К вечеру бабы выбирались на бревна у дома Натальи. Несли с собой семечки щитье. Сидели, болтали, ждали своих мужиков. Никто идти их разогнать не отваживался, потому что сидеть иногда приходилось до ночи. В этот раз, как обычно, разговор начался с детей. Потом про урожай, потом по обыкновению перешел на мужиков. Любка, баба Конопаты, некрасиво и поэтому злая протянула. А представьте, вот жили бы мы в городе. Мужики сплошь интеллигенция, никто не пьет. Ну, если только в праздник пригубят, но кулаками уж точно никто не машет. Бабы засмеялись. Ну ты и скажешь, мужики, да не пьют. Насмешила. Нет. Ну, а правда. Вот помните, в прошлом году приезжали к нам из города. Как их там дачники, комнату Семеновны снимали. Так он не то, чтобы бить ее, он даже никогда грубого слова не сказал. Все милое, любимое и не пьющий. Ленка, соседка Наташи, отмахнулась. Явно больной какой-то. И потом, мы же не знаем, может он в чем другом дурак, жадный или еще чего. Ну какой он жадный? В магазине все вкусное скупил, а она-то ни кожи, ни рожи. Наталья протянула. Да уж, бабы, надо заканчивать это. А вот почему мы с вами не пьем после зарплаты и не лупим своих мужиков, как напьемся. А бабы все разом повернулись к ней. Чего вы так смотрите, Наташ? А что, идейку-то подкинула нормальную. Наташа вдруг улыбнулась. А не забойтесь. Любка испуганно сказала. Бабы, да вы что, белины объелись, что ли? В деревне всегда так было. Мужики после зарплаты напиваются, жен своих гоняют, а потом месяц вкалывают, как проклятые. Так и пусть вкалывают. Мы же работать-то им не запрещаем, а времена сейчас другие, не то, что когда-то в Средневековье было. Так что надо что-то менять. Пришла пора. Бабы сгрудились вокруг Наташи и стали составлять план. Ох, боязнь-то. А как вообще крыша у них посрывает? Ну тогда текать. Наталья встала. Смотрите, ползут. Помним. Сегодня стараемся не нарываться. Только если в драку полезут. Люб слыхала? Да, слыхала. Я слыхала. Терпеть не могу его рожу пьяную. Ладно, ради общего дела попробую. Наталья хлопнула ладоши. Все, бабе по местам. Завтра сбор здесь же. 12 дня. Ой, боязнота. Они быстро расходились по домам, встречать своих кормильцев после того, как те день зарплаты отметили. Степан вошел в дом, открыв дверь с ноги. «Жрать давай». Наталья спокойно кивнула на стол. «Поставлено? Ешь». Степан хмыкнул. Вот дрессировка дала свои плоды. Правда, бывает так только раз в месяц, а в остальное время он старался особо жену не задирать. Понимал, что и она работала, да и за детьми смотрела, ну и вообще дом вела. А в эти дни с мужиками наговорится, наслушаются истории, как они жен в ежовых рукавицах держат, и грудь-то прямо распирает. Степан сел, намеренно уронил вилку. Алкоголь туманил разум. «Подними». Наталья посмотрела на него удивленно. «А ты что, так обеселил, что вилку поднять не можешь?» Степан грохнул по столу. «Подними». Мужики говорят,
У них жены чуть не кланяются, когда они домой приходят, а тут по 2 раза повторять приходится. Наталья хмыкнула, взяла поддойник и вышла за дверь. Степан тут же скочил, зацепился за стул. Тот с грохотом упал и ринулся с женой. Из спальни выскочили испуганные мальчишки. «А ну, стой!» Он, как вихрь, слетел с крыльца, схватил жену за рукав и оторвал его. Но Степану показалось, что он недостаточно грозен. Размахнулся и встретился взглядом с Натальей. Рука зависла в воздухе, и этой заминки ей хватило, чтобы схватиться за вилы. Степан попятился. «Ты что? Эй, ты что?» Но она шла на него, смотрела в глаза, не моргая. На крыльце плакали дети. Наталья размахнулась и припечатала его к забору. Вилы были для донков, всего 3 зуба, так что шея Степана казалась аккурат зубцами. «Я говорила тебе, что хочешь пить в день зарплаты с мужиками? Пей». Степан кивнул. «Говорила тебе, что терпеть побои не буду». Степан кивнул. «Я тебе какой-то повод так себя вести дала». Степан отрицательно качнул головой. Хмель выветрился из головы моментально, вместе со звуком входящих в деревянный забор зубьев. Наталья выдернула вилы, бросила их на землю и пошла успокаивать ребят. Ну что разорались-то на всю деревню. «Как сами балуетесь? Мы с папкой вон не плачем». Старший, вытирая слезы, спросил: «А вы что, баловались?» «Ну, конечно». На следующий день мужики просыпались дома с больной головой и с удивлением обнаруживали возле себя детей. «Пап, исхотим». «Пап, там у Петьки палец поцарапался». «Пап, а Мишка мышь поймал и теперь в кармане ее носит». «Тихо вы, мамка где?» Почти в каждом доме звучал этот крик. Так мамка ушла, сказала, будет только вечером. «Сегодня ты на нянках». Мужики удивлялись, хватали за голову, шли кормить детей и находили записки. Читали, широко открывали глаза, поднимали брови и бежали на улицу. Через минут 20 на улице собрались все те, кто вчера едва до дома дополз. «И у тебя так написано, и у меня». Что за чертовщина? Что значит пошли зарплату отмечать? Мужики, походу они нам отомстить решили. Признавайтесь, кто дома вчера брагозил? Степан закашлялся. Муж Любки тоже отвел глаза в сторону. «Пап, мы исхотим». Постепенно их окружала ребятня. Гам становился просто невыносимый. Мужики, снова схватившись за голову, подталкивали своих калетки. Нужно срочно им что-то дать, чтобы они замолчали. И голова, наконец, перестала раскалываться. Все они в течение дня собирались пойти поискать Джон. Ну, чтобы устроить им, чтобы неповадно было. Но то мышка от Мишки сбежала, на кота напала, а кот то с испугу Ваньке лицо ободрал. То Дашка решила пошить на машинке мамки и нечаянно пришила к тряпке палец кальки, который помочь ей хотел. То Олежка и Нинка посчитали себя настоящими поварами, пока папка с мокрым полотенцем на лбу лежал, и высыпали в ведро с водой всю муку в доме и весь сахар. А потом, испугавшись, что влетит, решили спрятать ведро. Но все перевернули и прямо на новый ковер. Тут у соседка баба Катя кричала, грозилась участковому написать, потому что малышня мало того, что к ней в клубнику залезла, так они еще и козу оседлали, а та по всем грядкам от испуга населась. Почитай, весь урожай положила. К вечеру мужики едва выползли на бревна. Степан упал и сказал: «Как у них получается за всем этим следить? Еще и на работу ходить». Любкин, мужик, у которого было 4, подрагивая глазом, ответил: «Ведьмане, не иначе», посмотрел с тоской на синеющий палец. Пока он вздремнуть 15 минут пытался, его парни, близнецы, решили спробовать на его пальцы, чтобы проверить, как мышеловка защелкивается. Проверили. Коля подскочил почти до потолка, а дочка, добрая девочка, в этот момент на диван сковородку с сырыми яйцами поставила. Хотела у папы спросить, почему она их положила, а они в яичницы не превращаются. Мало того, что на спине теперь круглый и синий отпечаток сковородки, так еще и рубаху самому стирать пришлось, чтобы Любка не видела, как он с детьми справиться не мог. Не, мужики, надо, наверное, завязывать нам с этими отмечаниями. Вы представьте, а вот если они каждый раз вот так вот в отместку ходить, гулять на день будут. Я хотел сегодня на рыбалочке посидеть, а вот сейчас, думаю, просто бы присесть. Мужики с тревогой наблюдали,
как из калиток появлялись дети. Некоторые даже вздрагивали испуганно. Но дети, видимо, уже сделали вредного все, что могли, и поэтому спокойно играли в песке. Некоторые, такие как Кольк, даже дышать боялись, чтобы внимание не привлечь. А я вчера Наташку свою ударить хотел. Мужики испуганно посмотрели на Степку. Да ну, за что? Вилку на пол бросил. Хотел, чтобы подняла. Вот дурак, самому не поднять. Да поднять-то, но как в голове что-то перещелкнуло после наших разговоров. И вот что я думаю, мужики, а ведь они, наверное, тоже нам кости целый день моют. Вы представьте, что они сейчас явятся такие же, как мы вчера. На бревнах повисла тишина. Каждый вспоминал, как вчера себя вел, и как прошлую зарплату себя вел, и ничего хорошего в памяти не всплывало. Степ, так чем закончился то вчера. Ударил. Не успел. Она вилы схватила и к забору меня пригвоздила. Я вот всю ночь думал, с кем я рядом живу. Вот если бы хоть на сантиметрик в сторону, не было бы меня с вами тут. Лежал бы сейчас в красивом гробике. Снова помолчали. Кто-то сказал, сдается мне, что к краю наших баб пришел, но и нам заодно. Коля встал на самое высокое бревно. Мужики идут. Что делать, то будем. Степан подскочил. Я домой. Ванслав, домой пошли. Коля тоже быстренько своих собрал и к дому кинулся. Через 2 минуты на бревнах не было никого. Женщины остановились. Ну что, бабы? По домам? По домам. А знаете, и пусть наши день пьют. Я даже потерпеть согласна. Ой, если мы себе всегда такие выходные делать будем. А что? И я за выходные. Напиться не получилось. Невкусная зараза, но зато как душевно-то погуляли, покупались и позагорали. Бабы, я лет 200 просто так на солнышке не лежал. Ну все, идем сдаваться. Помните, никто виноватым себя не чувствует. Мы отдыхали так же, как они. Любка вошла домой первой. Перед дверью оробела, но взяла себя в руки. Колька накрывал на стол. А мама наша пришла, а мы соскучились. Он подлетел, поцеловал жену, чего 10 лет не делал уж точно. Люба чуть в обморок не грохнулась. «Люб, ты руки-то мой, сейчас ужинать будем». Мы с ребятами картохи наварили, салата настрогали. Женщина помыла руки, осторожно села на стул. Коля сам разложил все по тарелкам. Младшим помог ложки правильно взять, сам сел рядом с женой. Я, Люб, что тут подумал. Давай-ка на следующие выходные в город поедем. С мамкой договорися, а чтобы с ребятами посидела. Зачем это? Ну как, ребятне велосипеды купим. Деньги то есть, а то им, похоже, совсем заняться нечем. Дай тебе каких платьев новых, туфель, а то ходишь в чем-то старом. А ты у меня красивая должна быть. Люба, чтобы никто не видел, ущипнула себя под столом. Нет, больно, значит, не спит. Наташа дома наблюдала почти такую же картину. Правда, она с мужем не разговаривала. Он то ей одного подложит, то другого. Наташ, ну не молчи, а? Ну да, вообще дурак. Сам не знаю, что на меня нашло. Ну хочешь совсем пить брошу. Она хитро посмотрела на него. А сможешь? Степан вскочил. Ты что, не веришь? Слово мужика. И тут-то он запнулся. Посмотрел на улыбающуюся Наталью и с тоской подумал, что петь он теперь точно не сможет. Слово жол, а свое слово он всегда держал, потому как 2 парня у него росли. Утром, когда пастух собирал коров в поле, бабы встретились на бревнах. Ну как, у кого? Любка покраснела. У меня прямо медовый месяц. 5-го бы не родить такими темпами. Бабы рассмеялись. Мне мой пообещал телевизор новый, чтобы сериалы смотреть. А мне мой пообещал. А мне, Наташа лениво сказала. А мне мой пообещал никогда не пить. Слово мужика дал. Бабы присвистнули. Эк ты его, что не разрешишь. А я не заставляла. Сам он. Пойду, пока дети спят. Делов еще много. Наталья сверкнула глазами и поспешила к дому. Ленка протянула. Телевизор, конечно, круто, но не пить. Вот я дура. Я ж не знала, что такое заказать можно. Пойду с паршивой овцы хоть шерсть клок. Любка улыбнулась. Ну,
Степка пить не будет. Глядишь, глядя на него, и другие не будут. Эх, заживем-то, бабоньки. Женщины двинулись по дворам. Дома их ждали мужья. Иногда непутевые, но все равно самые любимые. И не надо им никаких городских. Свои-то в 100 раз лучше. Если вам понравилась история, надеюсь, вас не затруднит поддержать меня кнопкой «Палец вверх». Спасибо. Уай!